Добрый день, уважаемый друг! В этом уроке вы узнаете, что такое браузер Opera, для чего он используется и его основные функции, а также принципы работы в браузере Opera. Этап 1. Что такое браузер Opera? Впервые данная программа увидела свет в далеком 1994 году. Нельзя сказать, что программа сразу стала очень популярной. Однако по данным, от 2011 года в России использовали именно этот веб-обозреватель около трети пользователей. Самым главным преимуществом браузера, за что его ценят и любят, это дополнительные возможности мыши. Этап 2. Для чего он используется и его основные функции. Опера используется для выхода в интернет и просмотра веб-страниц. А также использование почтовых сервисов, скачивание файлов, использование браузерных игр и других интернет-сервисов. Этап 3. Принципы работы в браузере Opera. Для того, чтобы начать работу с данным браузером, нам необходимо установить интернет-соединение и скачать данный браузер. Для скачивания данного браузера я буду использовать предустановленный браузер Internet Explorer. Я перехожу в Пуск, запускаю Internet Explorer, в поисковой строке ввожу www.google.ru, нажимаю Enter, перехожу на официальный сайт Google. И уже в поисковой строке Google ввожу название программы, то есть Opera. Нажимаю Enter. Далее переходим по первой ссылке. Это официальный сайт Opera. Opera.com. Нажимаем. И перед нами открывается официальный сайт данной программы. Здесь мы можем скачать данный браузер на наш компьютер. Для этого нажимаем на кнопку ⁇ Загрузить бесплатно ⁇ Нажимаем. Как мы видим браузер Internet Explorer нас спрашивает, вы действительно хотите сохранить установочный файл Opera? Нажимаем «Сохранить», нажимаем. Как мы видим, загрузка установочного файла Opera успешно завершена. И теперь нажимаем на кнопку «Выполнить». Нажимаем. И перед нами открывается окно мастера установки программы Opera. Для продолжения установки нажимаем на кнопку «Принять и установить». Нажимаем. Как мы видим, начинается загрузка нашего браузера. То есть наш браузер докачивается из интернета и сейчас будет установлен на наш компьютер. Нам необходимо лишь немного подождать. Как мы можем видеть, наш браузер успешно установился. Появилась иконка данного браузера на нашем рабочем столе. Также открылось окно данного браузера. Давайте расширим данное окно для более удобной работы. И разберем данный браузер более подробно. Сразу хочу оговориться, что... Все браузеры, которые мы будем рассматривать в рамках данных видеоуроков, во многом идентичны. То есть именно в том, что касается расположения кнопок, к примеру, назад, вперед. Также здесь у нас есть кнопка «Обновить», поисковая и адресная строка, «Добавить закладки», «Основное меню браузера» и так далее. То есть все эти браузеры в основном похожи, только, может быть, все элементы этих браузеров будут так или иначе Немного отличаться по внешнему виду и по месту расположения. Также, как я уже говорил, у нас здесь есть кнопка Назад, вперед, обновить страницу, перейти на экспресс-панель. Экспресс-панель представляет собой данную часть окна, в котором у нас есть поисковая система по умолчанию, строка поиска, кнопка Найти. Наши добавленные сайты, предустановленные сайты. Также, если мы нажмем на данную кнопку, то сможем добавить какой-либо сайт. В закладке также у нас есть отдельно кнопка закладки, в которой мы можем разбить закладки по папкам, создать папку, создать список для чтения, видео, покупки и так далее. Давайте вернемся назад. Также можем просмотреть рекомендации касаемые данного браузера, новостную ленту и так далее. Также здесь у нас находится строка поиска, в которой мы можем вводить как сайты, к примеру, www.yandex.ru. И перед нами открывается официальный сайт компании Яндекс. Также в данной строке мы можем вводить и поисковые запросы. К примеру, введем поисковой запрос «Видеоуроки», нажимаем Enter. И в поисковой системе по умолчанию, в данном браузере это поисковая система Google, мы видим наш запрос «Видеоуроки», и наши результаты поиска. Также, чтобы добавить новую вкладку в нашем браузере, нам необходимо нажать на данную кнопку. Нажимаем, как мы видим, у нас появляется экспресс-панель, также адресная строка, либо же строка поиска, в которую мы можем вводить сайт, либо же поисковой запрос. И наша новая вкладка успешно создана. Давайте нажмем на данный плюс и попробуем добавить какой-либо сайт на экспресс-панель в браузере Opera. Для этого мы можем выбрать этот сайт из предлагаемых вариантов. Также можем добавить какое-либо расширение. О расширениях мы с вами поговорим немного позже. Также мы с вами можем ввести этот адрес сайта в данную часть экрана и нажать на кнопку «Добавить». Давайте введем в данной строке сайт www.mail.ru и нажмем с вами на кнопку «Добавить». Нажимаем и как мы видим, у нас появляется наш сайт на нашей экспресс-панели. Теперь, если мы на него нажмем один раз левой кнопкой мыши, то моментально попадем на тот сайт, на который мы с вами указали. Эта функция крайне удобна, если, к примеру, вы очень часто пользуетесь какими-либо сайтами, то я вам рекомендую добавить эти сайты в экспресс-панель для более быстрого доступа к ним. Давайте теперь разберем данную кнопку, которая является, глав... которая является главной в данном браузере. Нажав по ней один раз левой кнопкой мыши, перед нами появляется данное выпадающее меню, которое содержит такие ссылки, как создать вкладку, создать окно, создать приватное окно. Здесь хочу остановиться и немного поговорить о том, чем отличается обычное окно от приватного. Если мы с вами нажмем на ссылку создать приватное окно, то перед нами появится окно браузера Opera, работая в котором... Наши посещенные сайты не будут записываться в историю браузера. К примеру, если вы не хотите, чтобы какие-то сайты попали в ваш журнал посещений сайтов, то вы можете создать приватное окно и пользоваться данными сайтами. Также ниже у нас находятся закладки, недавние закладки, страница, также как и в браузере Internet Explorer. Мы можем настроить наш масштаб, управляя данными кнопками. Также можем нажать на кнопку печать выбрать принтер и распечатать отображаемую страницу на нашем принтере. Также можем быстро вызвать экспресс-панель, просмотреть рекомендацию и новостную ленту, просмотреть закладки, в закладках создать папку и так далее. Также можем просмотреть синхронизацию аккаунтов, просмотреть загрузки, историю браузера, настройки, темы оформления, расширения, загрузить расширение, включить режим Opera Turbo, либо же другие инструменты. Давайте остановимся на некоторых пунктах из данного меню. К примеру, на вкладке страницы мы можем найти какую-либо информацию на странице, сохранить данную страницу как, растянуть ее на весь экран, выбрать кодировку данной страницы и так далее. Если же мы с вами перейдем на вкладку загрузки, то сможем просмотреть, какие файлы были скачаны при помощи данного браузера. Также можем просмотреть. Эти файлы по параметру активные, завершенные, приостановленные и так далее. Также в данной части экрана можем найти какой-либо файл посредством поисковой строки. Нажав на данную кнопку мы очистим нашу историю загрузки. Давайте еще раз нажмем на нашу главную кнопку и нажмем на ссылку история. Здесь мы видим все сайты, которые были открыты данным браузером. Также можем их сортировать по дате, к примеру просмотреть эти сайты, которые были открыты сегодня, вчера, за последнюю неделю, за последний месяц, также найти какой-то интересующий нас сайт, либо же очистить историю посещений наших сайтов. Давайте нажмем на кнопку очистить историю посещений наших сайтов. Нажимаем. И здесь мы видим перед нами открывается окно настроек. Очистить историю посещения, уничтожить следующие файлы. Видим выпадающее меню. Нажимаем на выпадающее меню. И здесь мы можем видеть, что мы можем уничтожить элементы за последний час, за прошлый день, за прошлую неделю с самого начала, за последние 4 недели и так далее. Давайте выберем, к примеру, за последние 4 недели. Также здесь мы можем установить галочками, что конкретно мы будем с вами очищать. К примеру, история посещений, история загруженных файлов, удалить файл куки, очистить кэш, сохраненные пароли, очистить сохраненные данные пользователя и так далее. Для того, чтобы начать очистку данного браузера, нам необходимо нажать на кнопку Очистить историю посещений. Нажимаем ⁇ Сейчас происходит очистка нашего браузера ⁇ и наш браузер успешно очищен. Теперь, если мы перейдем с вами на вкладку ⁇ История ⁇ то, как мы видим, наша история пуста. Давайте закроем данные вкладки, нажав на данный крестик, оставим одну вкладку, перейдем на главную кнопку, и я хотел бы разобрать настройки данного браузера. Давайте один раз левой кнопкой мыши нажмем по вкладке настройки и тем самым перейдем в настройки данного браузера. Здесь мы можем задать синхронизацию с каким-либо аккаунтом Opera. Также, что делать при запуске данного браузера? Мы можем продолжить с того же места, с которого мы... Завершили работу с данным браузером в прошлый раз. Также можем открыть нашу домашнюю страницу, то есть начальную, либо же открыть какую-то заданную страницу при включении данного браузера. Также можем установить данный браузер по умолчанию, выбрать поиск по умолчанию. Сейчас у нас установлен Google. Также можем выбрать папку загрузки, то есть в какую конкретно папку будут сохраняться все файлы, которые мы будем скачивать при помощи данного браузера. Как мы видим сейчас, это диск C, пользователи, имя моего пользователя, папка Download. Также, прокрутив колесико мыши немного ниже, мы можем задать язык интерфейса, предпочитаемые языки, ярлыки и так далее. Также можем настроить отображение сайтов, выполнение Java скриптов, использование плагинов, размер шрифта, к примеру, средний, большой, очень большой, мелкий, небольшой и так далее. Также можем установить Галочку при нажатии на кнопку «Tab» на странице подсвечиваются все ссылки и поля форм. Также можем установить действия к всплывающим окнам, которые появляются на сайте. Сейчас у нас выбрана вкладка «Блокировать все всплывающие окна», что рекомендуется. Также можем настроить безопасность данного браузера. При помощи данной кнопки можем очистить историю посещений, что мы с вами делали только что. Также можем предлагать сохранять вводимые пароли настроить автозаполнение и так далее. Давайте закроем данную вкладку, вернемся на наше главное меню. И я хотел бы разобрать такую вкладку, как темы оформления и расширения. Если мы с вами нажмем один раз левой кнопкой мыши по вкладке темы оформления, то сможем выбрать какую-либо тему оформления, тем самым оформив и подстроив браузер под себя. То есть мы можем создать какую-то свою новую тему, получить новую тему, просмотреть мои темы, либо же темы по умолчанию. Также мы можем скачать какую-либо тему для оформления нашего браузера. Для этого нажимаем на наше меню и выбираем загрузить расширение. Выбираем. Здесь переходим на темы оформления. И здесь мы видим все темы оформления, которые мы можем скачать. Здесь их достаточно много. К примеру, нам нравится данная тема. Мы хотели бы оформить браузер в данном стиле. Нажимаем один раз по ней левой кнопкой мыши. Можем видеть, как эта тема будет выглядеть в нашем браузере. Сколько людей ее скачало. Какая версия этой темы. Размер, когда она была обновлена. Если прокрутим колесико мыши немного ниже, можем прочитать отзывы пользователей о данной теме. И чтобы установить ее в наш браузер, нажимаем на кнопку «Добавить в Opera». Нажимаем. Как мы видим, наша тема оформления успешно установлена. Теперь возвращаемся на вкладку «Темы оформления». Выбираем «Мои темы». И как мы видим, у нас появляется наша тема, которую мы с вами только что скачали. Нажимаем на нее один раз левой кнопкой мыши. Здесь у нас установлена галочка. А это обозначает, что эта тема установлена в данный момент времени. Как мы видим... Оформление нашей оформление нашего браузера изменилось. Теперь, если мы с вами создадим новую вкладку, то, как мы видим, наша тема оформления соответствует скачанной. Также можем выбрать тему оформления по умолчанию, скажем эту, нажимаем на нее один раз левой кнопкой мыши для того, чтобы применить ее. И как мы видим, наше оформление также изменилось. Закроем данные вкладки, перейдем в наше меню, и теперь давайте разберем расширение браузера. Нажмем один раз левой кнопкой мыши. Здесь, как мы видим, у нас расширения не установлены. Здесь мы можем просмотреть обновление расширения, расширение в разработке, те расширения, которые включены, отключены, либо же можем добавить расширение. Что такое расширение? Расширения позволяют нам расширить возможности нашего браузера, к примеру, установив какое-либо расширение для скачивания видео сайтов, для ускорения скорости интернет-соединения, для отображения количества трафика, который мы с вами используем и так далее. Для того, чтобы загрузить это расширение, мы можем перейти по ссылке, просмотреть галерею расширений, либо же также вернуться в меню и нажать на кнопку «Загрузить расширение». Здесь мы видим все возможные расширения. К примеру, данное расширение будет блокировать всевозможную рекламу, которая будет появляться на различных сайтах. Также можно прокрутить колесико мыши немного ниже. И, к примеру, нам понравилось с вами данное расширение, которое является переводчиком с одного языка на другой. Можем просмотреть скриншот, как будет выглядеть данное расширение. И для того, чтобы его установить, нажимаем на кнопку «Добавить в опера». Нажимаем. Как мы видим, наше расширение успешно установилось. И сразу перед нами открылось окно настройки данного расширения. Здесь мы можем выбрать язык по умолчанию автоматически переводить веб-страницы да нет и так далее теперь если мы вернемся на вкладку расширения то сможем увидеть наше первое установленное расширение можем скрыть с поля адреса разрешить использовать в приватном режиме также разрешить доступ к данному расширению к файловой системе и так далее также мы можем задать горячие клавиши для каких-либо расширений давайте закроем лишние вкладки перейдем в меню и я хотел бы остановиться на такой опции, как Opera Turbo. Opera, пожалуй, единственный браузер, предоставляющий такую опцию. Суть этой опции заключается в том, что если мы включим с вами режим Opera Turbo, то все страницы будут сжиматься, все изображения будут показываться более в худшем качестве, тем самым экономив трафик вашего интернет-соединения и ускоряя скорость загрузки веб-страниц. Данный параметр я крайне рекомендую использовать тем пользователям, у которых очень слабая скорость интернет-соединения. То есть, если на вашем компьютере, в вашем браузере интернет-страницы грузятся очень медленно, то я вам настоятельно рекомендую включить данную опцию. Для этого вам необходимо нажать один раз левой кнопкой мыши по вкладке Opera Turbo. Нажимаем. Как мы видим, нас переводят в режим ознакомления с данной опцией. И теперь, если мы нажмем на нашу меню, то видим, что у нас установлена галочка напротив Opera Turbo. То есть ускорение загрузки наших интернет-страниц включено. И теперь работа в интернете будет осуществляться намного быстрее. Страницы будут загружаться намного быстрее. И скорость работы в целом улучшится. Также, если мы перейдем на вкладку ⁇ Другие инструменты ⁇ то сможем также очистить историю посещений, импортировать закладки и настройки, включить инструменты для разработчика и так далее. Также для того, чтобы в данном браузере добавить какой-либо сайт в избранное, нам необходимо перейти на этот сайт. Давайте, к примеру, посетим сайт rambler.ru. Переходим. Данный значок обозначает то, что режим опература включен. И для того, чтобы добавить сайт rambler.ru, нам необходимо нажать на данную кнопку. Нажимаем миниатюру, то есть маленькое изображение, которое будет отображаться над этим сайтом. Также можем выбрать папку нашей закладки, которую мы рассматривали немного ранее. Если мы с вами нажмем на этот список, то сможем выбрать покупки, путешествия, видео, список для чтения и так далее. Давайте, к примеру, определим данный сайт в покупке. И нажав на данную кнопку, мы можем добавить этот сайт на экспресс-панель. Нажимаем, открываем нашу экспресс-панель. И как мы видим, у нас с вами появился только что добавленный сайт rambler.ru. Теперь, если мы нажмем по нему один раз левой кнопкой мыши, мы, соответственно, перейдем на данный сайт. Также, если мы нажмем на меню, перейдем на закладки, покупки, то здесь мы видим только что добавленный наш сайт в папку покупки. Также мы можем создавать какие-то свои папки для наших закладок, сортировать их каким-либо образом и так далее. На этом данный видеоурок мы завершаем. В этом уроке вы узнали, что такое браузер Opera, для чего он используется и его основные функции, а также принципы работы в браузере Opera.